что для вас такое деньги? Развиваю как бы свой мир, семью, детей. Иногда приходят люди, и вопрос звучит как вопрос самореализации, как и со всем вот этим вот экзистенциальным. Всех приветствую, меня зовут Адель Зиганшин, и сегодня мы с вами на замечательном мероприятии «Диалог у камина» про деньги. Сегодня у нас в гостях практический психолог, психотерапевт, сертифицированный специалист в области психоанализа, психодрамы, гештальт-терапии, аналитической сказкотерапии и архетипического анализа. Магистр Академии фестиваля «Святочные встречи», участник фестиваля 2011-2012 года, победитель профессионально значимых номинаций «Мастер чувств», а также в номинациях «Избранник святок», стратегический консультант, специалист по работе с подсознанием, действенный член Общероссийской профессиональной психотерапевтической лиги, преподаватель ОППЛ, друг Всероссийского недельного декадника и один из самых популярных преподавателей, о чем говорят многочисленные группы ежегодно. Настоящий мужчина, предприниматель, эксперт, семьянин, преподаватель, человек-сказка, супервизор Дмитрий Скрипников. Рад представить и аплодисменты. Да, доброе утро. Доброе утро. Сегодня у нас с вами диалог у камина про деньги, и речь пойдет, ну, само собой, про деньги. Отсюда, Дмитрий, у меня к вам первый вопрос. Что для вас такое деньги? Средства, средства, благодаря которому я живу ту жизнь, которую, в общем, живу, получаю удовольствие, закрываю базовые потребности, развиваюсь, развиваю как бы свой мир, семью, детей. Деньги для меня это средство жить. К вам по профессиональной области часто приходят с запросами про деньги? Достаточно часто для меня в мои 44 года эта версия, вот она там в мои 44 года, не больше, не меньше. Для меня деньги – это часть большого такого системного запроса, который, наверное, можно назвать самореализация. То есть деньги – это какое-то естественное следствие того, как человек реализует себя, реализует свой потенциал, реализует какое-то свое видение жизни, о том, как оно устроено, а, как происходит взаимодействие с миром, с людьми, с самим собой. И деньги – это вот какое-то естественное следствие. И иногда приходят люди, клиенты, пациенты, и они прямо задают этот вопрос. Иногда приходят люди, и вопрос звучит как вопрос самореализации, как встать на ноги, как развить имеющиеся какие-то потенции. Вот это всегда по-разному, но тем не менее деньги один из основных вопросов жизни. Там, наряду с взаимоотношениями и со всем вот этим вот экзистенциальным, что волнует человека. То есть секс, деньги, ну и мир. Вот если как-то так вот говорить, то ко мне приходят люди с вот этими запросами, и вопрос про деньги звучит обязательно. Ну, просто потому что они приходят ко мне, они платят деньги. И это, в общем, вопрос, который обойти нельзя. Ну, лично я знаю, что вы эксперт по сказкам. Я знаю вас через сказки. Вообще, я знаю вас через жену. Она впервые мне рассказала о вас, потом мы с вами встречались на интервью. И вот сейчас встретились, и в марте еще у нас предстоит встреча у вас с вами, вот, на декаднике. Уже, уже оффлайн, уже наконец-то увидимся, Да. наконец-то обнимемся, да, вот А, этот весь момент. И я знаю, что вы эксперт по сказкам, но сказка для меня лично это что-то такое детское, это что-то такое м, милое,
Но при этом я не говорю о том, что в сказках нет смысла. В сказках очень большой, классный смысл. А как через сказки затрагиваются вот эти денежные моменты, потому что этот вопрос как-то съезжает, очень редко его затрагивают. Там больше там как-то про любовь, про взаимоотношения. Сложно ли через сказку прорабатывать деньги? Хорошее понимание, хорошее представление о сказке, и это делает сказку в этом понимании уникальной, уникальным инструментом для работы, и ну, она в вашем представлении связывает что-то детское, но в вашем представлении связывает что-то такое необремененное какой-то логикой, каким-то рациональным таким осмыслением. И в этом смысле в сказку человек вкладывает что-то, минуя какие-то фильтры, минуя какие-то там установки. И по большому счету сказка – это такой один из языков, на котором бессознательное выражает себя. И поэтому, если говорить вот о сказке, о том, чем занимаюсь я, это такой психоанализ с апгрейдом. То есть я хорошо понимаю сказки, я хорошо понимаю сны с точки зрения психоаналитической модели. И если есть возможность говорить на языке сказки, а этот язык, как я уже сказал, да, он как-то гораздо меньше фильтруется с нашим сознанием. Вот, то есть это прям такой поток образов, поток каких-то внутренних представлений, то через вот эти вот представления можно увидеть базовый миф, из которого живет человек. И в этом базовом мифе, безусловно, есть какое-то представление о том, как приходят деньги. Там есть, если вот говорить о моей сказке про деньги, то моя сказка про деньги, она про садовника. Ну, то есть мои деньги – это мой сад. То есть здесь нету прямого указания на то, что это вот прям деньги, да, там, или нет указания на то, что это вот такое поле чудес, страна дураков и все такое. Нет, моя жизнь, ну, она такая жизнь садовника, который, знаете, сажает деревья, который ухаживает за деревьями, и эти деревья плодоносят. И вроде как бы, знаете, мы говорим про яблочки, и вроде как бы мы говорим про деревья, и вроде как бы мы говорим про сад, а по факту, если вот как-то переводить это, если как-то распаковывать это содержание, то мы можем это содержание распаковать и в детей, мы можем это содержание распаковать и в тему деньги, мы можем эту тему распаковать в тему самореализации. То есть, по большому счету, мы имеем символы, мы имеем конструкцию, мы имеем метафору, из которой человек живет. А вот там то, что происходит в тех проектах, которые там, один из них это сказки для взрослых, и в марте мы с вами на этом проекте, может быть, встретимся, может быть, нет, это задача помочь человеку а, увидеть, да, вот эту базовую конструкцию своей жизни, которая заложилась родителями, которая заложилась там историческим периодом, в котором человек развивался, которое было наполнено какими-то представлениями о деньгах, ну, о том, как они приходят, как они уходят, там, сколько стоит эта жизнь и так далее. Вот, и помочь ему, если ему все окей, то помочь ему запустить, да, убрав какие-то установки, мешающие ему прийти к тому, что, в общем, к чему он хочет, либо помочь ему немножечко разобраться, как-то переформулировать, как-то переосмыслить, что-то добавить, что-то убрать. Ну, при этом, при всем, сильно убрать не получается ни в каком случае. В этом смысле работает осмысление, в этом смысле то, чем я занимаюсь, мы создаем альтернативную историю жизни. Мы какие-то периоды, которые для человека важны, заряжены, мы их переосмысляем, мы создаем вот эту альтернативную историю, и она более осмысленно, она более осознанна, она требует больше усилий, больше напряжения. Ну, теперь ты умеешь это делать, и вот, ну, если раньше ты это делал, и как бы это получалось так естественно, то теперь ты умеешь это делать, и человек выходит с какого-то такого неосознанного уровня на уровень сознательный и получает то, чего хочет. Поэтому сказка – это конструкция, сказка – это некое видение мира, это миф, в котором человек видит себя, из которого он видит мир и из которого он взаимодействует. И
если человека волнует тема деньги, мы просто этот миф распаковываем конкретно в эту тему. Если его волнуют взаимоотношения, семья, мы распаковываем в эту тему. То есть это символы, которые мы можем ну, как бы разворачивать и трактовать в ту сторону, которую вот важно сейчас на данном этапе осмыслить, увидеть человеку. Вот так вот. Очень Я круто. пока слушал, я думал, я думал о вот этой длинной какой-то такой а, тираде, в котором я вот это, вот это, вот это. Я сейчас говорю о себе короче. Вот, я психолог, психоаналитик, специалист по работе с подсознанием, мастер разговорного гипноза и автор-создатель мастерской Дмитрия Скрипникова. Вот все вот так вот. А все остальное это уже, знаете, перемешалось и стало эклектикой там, моего личного стиля. Там, скорее так. Да, кстати, про мастерскую Дмитрия Скрипникова, ссылка на Телеграм будет прикреплена тоже под видео, если я ту самую нашел ссылку. Да? Да? Ну да, Хорошо. и небольшая. Мгм. Хорошо. Вот с точки зрения вашего опыта, я услышал, что вы тоже видите, как и многие, как и я в том числе, что деньги это не просто средство, а это ресурс, который, ну, может представляться в разном виде. То есть раньше это были у нас листочки, грубо говоря, да, из деревьев, и это был какой-то ресурс. Сейчас это бумажечки, это тоже ресурс, и в сказках они тоже отображаются. А откуда брать этот ресурс людям? Как вы видите эту ситуацию? Как я уже сказал, вот конкретно деньги, как средство, как ресурс, как инструмент, там как угодно это можно понимать, для меня это часть вот этого большого системного процесса, который называется самореализация. Они просто так ниоткуда не берутся. Ну, то есть, и при этом, при всем, в мире, в котором мы живем, их много. Ну, там, наш мир, он в общем, как, ну, вот, как жизненный, да, какой-то процесс, он связан очень сильно с деньгами. И моя сказка, мое видение про то, что деньги, они во многом приходят через некую пользу, которую человек так или иначе реализует. Там, через свою профессию, через свое видение, через свое взаимодействие. То есть, по большому счету, человек чему-то научился, человек чем-то овладел полезным для этого мира, он там, может делать все, что угодно. И тот коэффициент полезности, который там у него есть, он, в общем, как-то связан с тем, сколько он получает. При этом, при всем, ну, на это еще влияет огромное количество каких-то внутриличностных факторов, там самоценность, понимание цены своего времени, своей жизни, вообще, в принципе, опыт взаимодействия, взаимоотношений с деньгами, какие-то семейные установки и прочее, и прочее. И при этом мне кажется, что денег базово всем хватает. Ну вот, э, их хватает в том смысле, что человек живет на данный момент ту жизнь, вот которую он живет. Ни больше, ни меньше. Денег в мире дофига. Вот он когда смотрит на это дофига, у него возникают разные процессы. Зависть, алчность, желание, там, не знаю, вот разные процессы. Но при этом, при всем, вот живет он так, как он живет. Он может хотеть все, что угодно, но живет так, как живет. И вот этот вот важный вопрос, который разделяет, да, вот это количество денег, которое он способен увидеть, и то положение, которое он занимает, он является, с моей точки зрения, одним из основных. Да, а каким образом, да, я могу вот из этой точки, да, вот прийти вот в эту точку. Очень многие люди, как мне кажется, и то, с чем я сталкиваюсь в практике, они не очень реалистично мыслят, да, о деньгах, но они не очень реалистично представляют себя, они не очень реалистично как-то вот представляют свой потенциал, то, что они умеют делать,
И в этом смысле вот этот провал, да, который стоит между человеком и вот его там желаемой какой-то штукой, она, в общем, очень часто является объектом моей работы. Ну, то есть человеку очень важно быть реалистичным, ну, представление о себе, кто я такой, что я делаю на сегодняшний день, как я это делаю. Очень важно, ну, вот как-то понимать вообще, как я развиваюсь, растет ли у меня что-то. Ну, как бы, если вот я садовник, то я слежу за тем, чтобы мои деревья росли, чтобы они не стояли на месте, чтобы как-то вот, ну, я, в общем, как-то видел яблони в других садах, и я понимаю, вот какие они могут быть. Вот, есть ли, да, какой-то прогресс, и из этого я могу как-то посчитать, вот я могу прийти к той сумме, к которой я могу прийти. Если меня не устраивает это, то я начинаю заниматься немножко другими вопросами, а каким образом я могу форсировать этот путь, или мне приходится искать новую сказку. Моя сказка про садовника, она одна из. Кто-то, может быть, растит петрушку. Да, вот если как бы вот там я смотрю да, на своих соседей, там огородников, кто-то растит петрушку, знаете, быстро посадил, быстро срезал. У кого-то заводы, пароходы, да, кто-то, в общем, знаете, печет хлеб. То есть вот, ну, сказки бывают разные, мифология бывает разная в отношении денег. И вот эти вопросы, которые разделяют человека, они, с одной стороны, безусловно, затрагивают наше личное, да, что я чувствую, когда я вижу. Второе, да, что они затрагивают это реалистичную оценку да, того, что происходит, как происходит. Это даже не вопрос, почему так происходит. Вопрос, почему он нас отталкивает в историю. Гораздо интереснее вопрос, ну, что я могу, да, куда посмотреть, куда пойти, у кого пойти научиться и так далее. Вот это такие реалистичные вопросы. Многим кажется, как вот, ну, я не знаю, что денег их реально много, их можно реально легко срубить. Это не совсем так. Это, в общем, все, как я уже сказал, зависит от коэффициента полезности. Вот умеешь ты сделать что-то полезное там для одного человека, а получится у тебя для 10 сделать так же, а получится для 100, а для 1000. И тут вот там на этом пути там встают очень многие вопросы, и если человек идет в решение этих вопросов, все отлично. Если человек стопится, ну, добро пожаловать, приходите, мы будем с вами разбираться с тем, что внутри вас происходит, почему да, вам сложно вот в этом направлении, да, с чем вы сталкиваетесь, и самое главное, что вам нужно в себе развивать для того, чтобы вам легче, комфортнее двигалось в том направлении, которым вам хочется. Вот так. Благодарю. Это, ну, мне кажется, настолько мудрые слова и настолько глубоко а, копаете на данный момент. Ну, я вижу, что вы рассказываете легко, но это настолько глубоко залазит в подсознание. Это просто восторг, фантастика, ура. Вот. И сразу появляется куча вопросов. Если говорить про реалии, вы не против, да, если я задам вопросы такие реальные, да? Для вас денег много или мало? Вот много или мало? Это сколько? Ну, много это когда у меня есть достаточно большой избыток, ну, то есть у меня есть жизнь, которой я живу, и в этой жизни есть много потребностей, там, моих, ну, моих, по большому счету, да, потому что моя семья, моя жизнь и так далее. Вот там. И когда я их все закрываю, и когда избыток, да, вот, денег, которые остаются, ну, когда это большой избыток, да, когда, например, он там в 2-3 раза превышает, да, вот этот, в 10 раз превышает вот, вот те потребности, которые необходимо закрыть, это денег много. Как денег мало, это когда, соответственно, ну, как-то вот концы с концами как-то вот сводишь, или, например, их не хватает, вот тогда это денег мало. В смысле, здесь надо конкретно на человека смотреть, да, и смотреть на конкретную жизнь. Для меня много это когда у меня там остается несколько раз больше, чем те необходимые затраты, которые, в общем, составляют мою жизнь. Вот, если, знаете, это в 10 раз, ну, значит, у меня много денег. Ну, и значит, я много зарабатываю.
когда концы с концами сводит, ну, тут мало денег. При этом у каждого человека своя жизнь. Кто-то живет там, я не знаю, на 50 тысяч в месяц, кто-то живет на 500 тысяч в месяц, кто-то на 5 миллионов. Ну и, соответственно, в общем, поэтому мы просто про много, про мало. Сразу тогда вопрос, планируете ли вы делать какое-то обучение по финансовой грамотности? М, Нет, это, знаете, м, это такой вопрос, в котором, мне кажется, гораздо лучше разбираются люди с экономическим каким-то таким складом ума, с какими-то, с более, скажем так, заточенным, сфокусированным взглядом именно на эту область. А, Мне гораздо интересней, и, в общем, я это делаю, вопрос самореализации. У меня есть несколько проектов, они многолетние проекты, и я в этих проектах ювелир. И если говорить, опять же, про сказку, в этих проектах я, наверное, говорил вам в том интервью о том, что я встречаю в своей жизни алмазы, и в процессе нашего взаимодействия, в процессе нашей работы э, происходит такая шлифовка до уровня бриллианта. И если алмаз, то это, в общем, какая-то стекляшка, которую не эксперт даже не поймет, да, что это вот ресурс, ценности и так далее, то когда бриллиант, это бриллиант. Бриллиант уже обладает, ну, неоспоримой ценой. И там вот в моем процессе, да, вот, ну, это процесс самореализации. Я помогаю людям, которые ко мне приходят, а, помогаю встать на ноги, помогаю раскрыть свой потенциал, реализовать свой потенциал, найти себя в этом во всем. И на сегодняшний день вот те проекты, которые продолжают развиваться, они при этом при всем начинались как что-то спонтанное, они не были направлены, они осмыслялись мной в процессе. И на сегодняшний день то, что я вижу, я очень хороший ювелир. Я создал очень хорошие украшения. И эти украшения сейчас украшают мир. Я знаю и слышал, что у вас есть семья, и вы а, счастливый обладатель э, звания папа двух, да, мальчиков. И отсюда у меня такой вопрос. А какие традиции и какие знания о деньгах вы передаете своим детям? Первое, что приходит в голову, я учу своих детей думать. Когда мы приходим в магазин, там в детский магазин для ребенка это такой важный момент. Он попадает вот в это поле, хочется и то, и другое, и третье. И я учу его думать. Я говорю, слушай, давай пройдемся по всему магазину, давай посмотрим все то, что здесь есть. Давай посмотрим вот это, давай посмотрим вот это, давай поищем то, что тебе хочется. А, Я говорю, давай вот возьмем коляску, и ты будешь складывать туда все то, что тебе хочется. А потом, да, мы с тобой там найдем какой-то уголок, мы с тобой выставим все то, что ты себе набрал, и, ну, и как бы мы будем думать, да, о том, вот, что ты хочешь из всего этого. Я учу их умеренности, я говорю про то, что мы не можем купить все. Даже если мы можем купить все, мы не можем купить все. Умеренность в смысле того, что мы можем купить вот это. Мы можем сейчас, да, вот потратить такое количество денег. То есть и это количество денег, оно конкретное, оно выражено конкретной суммой. И ты можешь выбрать там что-то одно. Ну, то есть благодаря этому повышается ценность, благодаря этому он думает, он как бы размышляет, вот в это он хочет поиграть или вот это круто или вот это круто, да, там вот, а вот это вот у него такое уже есть, а зачем мне еще одна такая просто другого цвета? То есть вот я вместе с ним размышляю, я вместе с ним а, а, помогаю ему выбирать, да, при этом при всем вот стараясь, ну, как бы четко сказать про то, что жизнь, она такая, она конкретная, да, игрушек много и денег тоже много,
Но, в общем, мы можем взять сейчас одну, там, максимум можем взять две. А, Второе, чему я учу, это даже третье, да, первое– это размышлять, второе– это умеренность. А, Третье, вот там со старшим сыном у меня периодически происходит такой диалог в последнее время. Он говорит: папа, а что бы ты продавал? Папа, а какой бы магазин ты открыл? А вот я хочу там открыть магазин. И мы с ним размышляем. Мы с ним размышляем о том, в общем, что там в магазине должно продаваться. Я ему говорю, почему я продавал это. Вот мы с ним разговаривали, и он говорит: папа, я хочу вот из Японии там какие-то штучки. Он там насмотрится своих блогеров, там что-то такое. Я говорю: а я хочу продавать хлеб. Он говорит: а почему я хочу продавать хлеб? Я ему говорю: потому что хлебушек люди покупают каждый день, а японские штучки раз в месяц. Он говорит: ну японская штучка стоит вот столько, а хлеб стоит вот столько. Я говорю: все правильно ты говоришь. Но даже когда у людей не будет денег, про хлебушек они будут думать всегда, а про японские штучки в последнюю очередь. Поэтому вот я буду продавать хлебушек. А если я буду еще и как-то вот какой-то авторский рецепт, да, это будет какой-то вкусный хлебушек, там, то люди будут приходить ко мне, да, и как-то вот выстраивать со мной какие-то отношения. Это не будет просто хлеб какой-то конкретный. Это будет хлеб мой, вкусный и так далее. И как-то вот я вижу, как он мыслит, да, как он в этом во всем, у него голова там вот поворачивается. Да, я вот задаю ему какие-то ценности, потому что, ну, потому что это мои ценности. И, ну, и в этом смысле я ему говорю: сын, давай хлебушек, да, смотри на то, что нужно людям каждый день, если ты хочешь, да, вот там быть успешным. Продавать можно всякое, но я говорю, да, вот про то, что, а если ты еще печешь хлебушек, цены тебе вообще нет. Ты помимо магазинчика еще и ресторанчик откроешь. Вот. То есть вот это, ну, наверное, это все про некое размышление. Я учу его простым способом зарабатывания денег. Я говорю: сын, смотри, ты хочешь вот это, ну, давай мы с тобой, да, вот сделаем так. И мы с ним проворачивали несколько раз эту схему. Я прям показывал ему. Я говорю: смотри, ты заходишь на Авито, ты находишь что-то, Лего, например, и ты находишь его по какой-то такой бросовой цене. Я тебе даю эти деньги, мы с тобой едем, покупаем, да, там проверяем. Потом ты покупаешь это, да, и как бы там, не знаю, собираешь, радуешься какое-то время, а потом продаешь за более высокую цену. И так он себе купил, ну, в общем, парочка наборов. То есть я ему показал эту схему, и он как бы говорит: папа, смотри, мы можем сидеть купить, я вот здесь себе вот это куплю. Не вопрос. То есть там X2 я его научил вот на такой простой штуке делать. Ну, то есть вот эту петрушку, да, вот то, что там называется. Вот. И, ну, и, наверное, на данном этапе вот пока все. Я им, ну, самое главное размышлять. Самое главное это как-то вот не вот это вот есть деньги, надо быстро вот это вот, вот это, вот это, вот это, вот это. Вот. Нет, я говорю: слушай, ну, давай думать, давай размышлять, давай распределять. И самое главное, я учу их считать. Я говорю про то, что если ты хочешь с деньгами иметь дело, то деньги– это в первую очередь это счет. Хочешь иметь много денег, начни их считать. Сколько у тебя приходит, как ты их тратишь, сколько у тебя остается, что ты там хочешь. Вот я сам когда-то научился этому, и для меня это было, ну, одним из, наверное, краеугольных камней там, вот этой собственной финансовой грамотности и в собственном там, финансовом благополучии. Вот. Благодарю, благодарю. У старшего Это, получается. да, это очень-очень ценно. И, ну, используя метафору, я думаю, многие люди, не побоюсь этого слова, как ваши дети в каком-то смысле, да, тоже сейчас возьмут, кто слушает, кто будет смотреть, тоже возьмут на себя такую практику. А, окей,